Холодильник Атлант двухкомпрессорный с нижней морозилкой. Высота холодильника 185 сантиметров. Состояние хорошее. Ящики, полочки все на месте. Все открывается, все работает. Балконы все целые. Плюс двухкомпрессорного холодильника Атлант в том, что можно отключить одну из камер полностью. Ну и, соответственно, пользоваться только одной. На холодильнике на нижней камере нет ручки, но это на работу никак не влияет. Можно открывать спокойно, как обычно, сбоку. Система разморозки данного холодильника капельная, то есть холодильник тихий, не шумит, не дребезжит. По бокам в хорошем состоянии, ржавчины нет. Находится холодильник у нас в магазине, город Санкт-Петербург, улица Бабушкина, 21, метро Елизаровская. Приходите.